Ага, закусилась на осень. Вот, немножечко вайбиков осенних. Чувствуется вот этот вот запах осени, пледиков, уютных вечеров, оранжевого, кофе, корицы, какао, вот все, все, вот уже все. Я настолько всем этим пропиталась, что я сегодня решила пойти и закупиться немножечко на осень. Покажи, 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 покажи. Прям действительно мини-мини. Мини-мини-мини-мини-мини. Ой, супер-пупер вайбовая, прям обожаю что-то такое, прям, не знаю, просто мне нравится. Нравится, люблю, обожаю. Чтобы по осенним вечерам я вот так доставала вот эту вот свечку. Ой, я уже проспойлерила, да? Боже, эта свечка такая классная. Я не скажу, что это запах осени, но это запах яблок. А давайте сейчас ее включим. Сразу вайбик появился. Просто супер-пупер. Зажигать свечку, доставать вот эту кружечку, сюда заваривать какао, кофе, доставать свою самую любимую, самую вайбовую книжечку и по осенним вечерам сидеть и читать эту книжку. И не только книжку, ребят, осень — это же время фильмов, осенних фильмов. Я обожаю осенью смотреть «Сумерки», пересматривать просто. Еще какие-то старые мультфильмы тоже пересматривать. Все, лето прощай, осень welcome.